Сегодня хочу показать вам, как я делаю декоративный камин. Делаю я его каждый год, но в этом году решила записать видео. Сначала нужно измерить каждый пенопласт, чтобы получились ровные куски. У меня не было канцелярского ножа, поэтому пришлось взять обычный нож и его нагреть на огне. Из-за того, что нож был очень горячим, некоторые пенопласты плавились, и пришлось выравнивать их вручную. Здесь я уже приклеиваю пенопласт и делаю каркас нашего камина. Такой у меня получился каркас, но работы здесь предстоит еще очень много.